7 фраз психолога, после которых вам станет легче. Оставь вину тому, кто тебе ее внушает. Твои мама и папа тоже живут жизнь в первый раз. Не нужно менять, учить, воспитывать, критиковать людей. Это довольно энергозатратно, а кроме того, малоэффективно. Не стоит додумывать, что у человека в голове. Тебе об этом так же мало известно, как и ему самому. Люди не против тебя, просто они за себя. Беспокойство и тревога не устраняют завтрашние проблемы, зато убирают сегодняшний покой.